В Японии 25 мая по всей территории страны проверили работу сирен и громкоговорителей для оповещения о чрезвычайных ситуациях. Об этом сообщает TBS TV, пишет Европейская правда. Тестирование происходило между 10 и 11 часами утра и включало проверку обмена информацией между органами власти, проверку громкоговорителей для объявлений и сирен. Служба по чрезвычайным ситуациям заранее предупредила, что речь идет о тестовой проверке и беспокоиться не нужно. Японская система оповещений на случай реальной угрозы включает также сообщения через JP Alert, специальное приложение, радио и телевидение.